Рядом с самым густонаселенным районом уйгурской автономии, Еркендом, по дороге к Кашгару, находится небольшой городок Янгисар. Янгисар на уйгурском означает «новый город». С древних времен этот город был важным пунктом между Кашгаром и Еркендом на древнем шелковом пути. Это родина знаменитых уйгурских ножей и родина уйгурской школы канатоходцев Давас. Как только вы зайдете в деревню ножей, вы увидите десятки магазинов с ножами Янгисар. На стенах каждого дома есть рисунки ножей, такие как тотемы, очень красиво. Ножи Янгисар – самые известные из уйгурских национальных ножей. Их длина обычно составляет от 10 до 20 сантиметров. Они славятся во всем Китае изящной формой, красивым дизайном и острыми лезвиями. Уйгуры назвали их по имени родного района – Янгисар. Так, с названием этого района они стали известны и на всей территории Китая. Когда вы увидите ножи Янгисар, вы поймете, насколько они уникальные. Рукоятки ножей обычно изготавливаются из золота, серебра, меди, нефрита, кости и других материалов. Выглядят они блестяще, и от них трудно оторваться. Лезвия в основном делают из черной стали. Это обработанная пружинная сталь 9 слоев. Цвет лезвия обычно черный, поэтому его называют черной сталью. Помимо ножей, еще одна достопримечательность – это Давас. Янгисар является родиной Даваза. Давас на уйгурском означает «хождение по канату на высоте». Это тысячелетнее цирковое искусство уйгуров. Даващи танцуя ходят по канату на высоте десятков метров без страховки, выполняя различные сложные трюки. Ножи Янгисар в основном изготавливаются вручную. Здесь насчитывается около 2000 мастеров по изготовлению ножей, которые делятся на подмастерьев, мастеров и главных мастеров. Главных мастеров всего около 10 во всем Янгисаре, что говорит о сложности производства. Имя мастеров обычно выбиваются на лезвии ножа, как бренд. Ножи Янгисар славятся тем, что у них, во-первых, очень изящная форма, во-вторых, роскошная отделка. Часто рукоятки делают из бычьей кости, а украшения очень ценные. И в-третьих, лезвие очень острое, говорят, что оно может резать железо как глину. Давайте спросим у продавца. Вот этот нож как сделан? Машинная работа. А рукоятка? Тоже машинная работа. Цельная формовка. Нож очень острый, как бритва. Они все ручной работы. Имя мастера выбивают как бренд, как знак качества. Это черная сталь. Цена 280 юаней. Длина ножа около 20 сантиметров. Ножны из бычьей кожи. Очень изящно. От лезвия до рукоятки и ножен все очень красиво. Есть ножи за 1600 юаней. А вот этот 2800. Это самый дорогой. Это узорчатая сталь. Здесь инкрустация серебром. Один за 2600, другой за 1800. Узорчатая сталь твердая и острая. А сколько времени уходит на изготовление? 10 дней. Сколько человек его делают? 1 человек. Понятно, 1 человек делает нож вручную 10 дней. Для ножей есть специальная подставка. Это кольцо, чтобы можно было повесить нож на пояс, как кинжал. Это что здесь на рукоятке? Дракон? Нет, это орел. Вот эти 2 ножа, самые популярные, самые продаваемые. Этот за 260 юаней. Он для резки фруктов, тонкий и длинный. А этот для резки мяса, баранины. Очень острый. Тоже узорчатая сталь. Рукоятка не такая дорогая, из бычьей кости. Но все ручной работы. Идеально лежат в руке, очень удобные. Здесь даже делают складные ножи ручной работы. Они тоже очень красивые и изящные. Тоже сделаны из черной стали. Но рукоятки из латуни. 3 ножа в наборе за 520 юаней. Этот, когда берешь в руку, явно легче. Почему он называется черной сталью? Он же белый, а не из черной стали. Это черная сталь после специальной полировки. Какой нож лучше всех? Какой лучше продается? Вот этот нож покупают очень много. Он сделан из комбинированной стали.
Он уже заточен специальной заточкой, и вы сами увидите, как он режет. На примере листка бумаги. Ходят легенды, что он может даже резать железо. Это правда. Он не очень толстый, чтобы резать железо, но сталь, из которой он сделан, очень твердая. У этих двух ножей одинаковая цена – 380 юаней. Это лучшее предложение. Такой нож не только послужит вам помощником, но даже смотрится как сувенир. Чехол из натуральной бычьей кожи идет в комплекте, как подарок. Можете выбрать любой, они все со своим оригинальным рисунком. Очень долговечны и прекрасно сохраняют ножи, обеспечивая безопасность и остроту лезвия. А это самый дорогой нож за 6800 юаней. Я сразу влюбилась в этот нож, он очень красивый. Он из какой стали? Из стали Мэн, она самая твердая. Нож острый и твердый одновременно. А сколько времени делают такой нож? Самый опытный мастер делает такой нож за месяц. Это филигранная работа. Очень красиво все. Рядом с магазином мастер делает ножи прямо на глазах покупателей. Каждое движение, каждый шаг, все отточено до автоматизма. На стене этого мастера было написано, что его ножи изготавливаются из подшипниковой стали. Это один из лучших материалов для изготовления ножей Янгисар. А из чего сделана эта рукоятка? Это из бычьего рога. Этот нож очень тяжелый. Посмотрите, какая сталь толстая. По сравнению с телефоном видно. Сейчас он еще не до конца заточен, но в руке ощущается очень тяжеловато. И главное, рукоятка сделана очень искусно. Очень красиво. Такой нож можно повесить дома как украшение. Все в Китае знают, что каждый мужчина-уйгур гордится тем, что владеет ножом Янгисар. Но то, что уйгурские женщины тоже принимают активное участие в изготовлении ножей, это стало шоком для нас. Женщины делают инкрустацию вручную, каждый раз импровизируя и создавая неповторимые рисунки. И это не простые рисунки, каждый рисунок имеет свой смысл и значение, передаваемое уйгурами из поколения в поколение на протяжении уже тысячи лет. Abdurrahman, hey!